Лишня перша леді згодом держсекретар США, сенатор від штату Нью-Йорк, А тепер головна претендентка на президентське крісло Хіларі Клінтон. Сьогодні 69. День народження Хіларі Клінтон. Говорить о том, що вона скорпіон по знаку гороскопа. при одному тільки слові: он или «она» скорпіон, у людей здимаються брові, ані горі о ужас скорпіон, тому що жалить всіх подряд. То що вона способна жалити окружаючих, це факт. Чому намуряється ти ділиться чаровательною випід. Головний електорат Хіларі жінки середнього класу, яких в Америці більшість. Тому стиль Хіларі, поведінка, одяг усе підібране так, щоб вони за неї голосували. Якби бы я була чоловіком, я б не голосувала за неї. Она не привлекательна, как женщина. Она не женственна. Ни в жестах, ни в движениях. Да, у нее очень яркая улыбка, но она холодна взглядом. А не тепле, вона не к себе. А от жінки в такому образі Клінтон бачить у першу чергу захисницю їхніх прав, у другу не конкурентку. Ми всі жінки, ми всі однакові, Ми не хочемо, щоб кто-то може. Навіть щоб був краще, ніж ми навіть по це знайти, щоб лучше чому стиль Хіларі Клінтон незмінний останні років десять. Здебільшого це строгі брючні костюми із піджаком до середини стегна. Невисокі підбори, прямі силуети і стримані кольори. Хоча останнім часом вона почала з'являтися. Она очень хочет быть яркой, но она забывает о том, что можно быть яркой, а можно быть пестрой. Когда она надевает на себя костюмы цвета фуксии, очень яркая помада, это белозубая улыбка. Да, это все очень по-американски. Ну вона на появу яскравих кольорів можна трактувати на думку експертів як прояв схвильованості наприкінці передвиборчої кампанії, яка іноді межує з істерикою. Або приховати такі емоції, радять яскравими кольорами доповнювати образ, а не створювати його. Я би такий кольор використовувала в її випадку. може, виключно для губної помади або для аксесуару. Урешті зовнішній вигляд Хілері Клінтон зразок для політиків жінок. Там багато від Маргарет Маргоретеч. Я б так сказала. Тому що, по-перше, намиста з перлів це були коди в одягу постійні Маргарет Тетчер, так само, як і броші. На даний момент, як би вона не вдягалася, згідно дрес-коду і статусу, вона вдягається набагато краще, ніж жінка Доналда Трампа. До того ж, експериментувати на такій посаді і в такому віці ризиковано. Ну а далі будемо говорити про стиль ділових жінок, наприклад, Хіларі Клінтон. Дивіться, з ким. З дитинства вона мріяла стати дизайнером. Однак за настановою батьків вчилася на фінансиста. До своєї мрії Юлія Айсіна повернулася одразу після закінчення вузу. Спершу шила одяг вдома, а вже за три роки відкрила власну майстерню. Сьогодні Юлія Айсіна одна з найкращих дизайнерів країни. Вона має магазини, випускає власні колекції одягу, а серед її клієнтів світські люди, артисти, співаки і політики. А ще Юлія. Я вміє створити не лише сценічний образ, а й на деловом стилі. Доброго ранка, Юлия. Добро. Правильно вы подметили, потому что основная часть клиентов все-таки моих являются деловые женщины, самодостаточные женщины, наверное, где-то близки по духу именно Хиллари Клинтон. Поэтому, наверное... то есть очень тема удачная для деловых да, женщин на, на, на примере. Женщина, которую сейчас все, за которой сейчас все наблюдают. И... Хочу, во-первых, высказать свое восхищение, потому что женщина вызывает у меня бурю эмоций, колоссальных эмоций, каждый раз, когда я смотрю за ее выступлениями, за ее личной жизнью, вообще это женщина, которая смогла вообще, наверное, перевернуть мир сверх на голову и доказать, что мы, женщины, можем что-то и заставить мужчин нас поверить и показать, как, может быть, негативные моменты, которые мы можем переживать в личной жизни, мы можем обернуть это в козыри и потом ага. этими козырями Пользуватися на повну катушку Шкода, що ви зараз не в США, ваш голос був би цінним для неї. <свісно> ну, Але, <у> нас, але... <свісно> Ми зараз говоримо про Хіларі Клінтон, про власне її стиль. От ми вже обговорювали в нашому сюжеті, що вона дуже любить яскраві кольори в її гардеробі Дуже багато однотонних костюмів. <свісно> Чи не виходить вона за рамки ділового етикету? А я вот рушила своїх коллег в предыдущому от, в падціпадводки к этому сюжету. Я хочу акцентувати німання на тому, на тому, що мода. И политика – это вещи совершенно разные, несовместимые. Поэтому рассматривать деловой стиль э, в кандидата президента Хилари Клинтон и смотреть, насколько она модно одевается, категорично нельзя. Потому что здесь это огромная пиар-компания, которая работает на психологию людей, ага. чтобы, чтобы оппоненты, чтобы э, люди, которые будут голосовать за того или иного кандидата, проголосовали именно за нее. И э, на одних встречах уместно очень яркие цвета одежды, а на других более сдержанные. Смотря какую цель приветствуется и нужна, какая, какую цель надо достичь в процессе переговоров. Или, или привлечь ярко, позитивно настроить воинственно, одев mm -hmm. красный цвет, как мы сегодня с вами, цвет уверенной женщины mm -hmm. в себе. Это мой любимый цвет, по сути, и смотрю, очень часто выбирает такие тоже оттенки. То есть, когда надо показать уверенность, силу, mm -hmm. воинственное настроение, мы одеваем и я думаю огромная команда поверьте сидит за этими всеми костюмами огромная команда mm -hmm. которая продумывает и этот шаг в том числе какой цвет в одежде должен быть на той или иной mm -hmm. встрече? Ну вот если говорить о, на, о деловых женщинах, в данном случае не рассматривать политику, то э, каким все-таки должен быть этот стиль? Чтобы ни в коем случае нельзя Конечно, одевать, более чтобы не... Конечно, более сдержанным. Если вы идете на серьезную деловую встречу, вы одеваетесь более сдержанно, иначе мужчина будет думать не о том, чтобы как успешно э, провести ту или иную э, встречу, где деловые переговоры, mm -hmm. он будет смотреть на ваше плечо галеное или там... Я не знаю, декольте. Есть никаких уголенностей, Абсолютно декольте верно. и обтягивающих. Если, да, если вы хотите разнообразить свой образ и сделать его не скучным, вы можете одеться более сдержанно. Кстати, uh -huh. вот как Хилари Клинтон она выбирает однообразные костюмы. Для чего? Потому что показать свою стабильность, что она не, ее не телепает со стороны в сторону. У нее классический костюм, uh -huh. и она разбавляет свой образ. Вот видите, вот один костюм, второй костюм. Это один, один силуэт, один крой, но она, смотрите, она добавляет uh -huh. разные Аксессуары вот, в голубом свете. Есть, эти монохром. Угу. А, Тем самым показав хочется по, хочет показать команда, что она стабильный человек, ее нет. У нее колебаний таких. А нам а, а выборам а избирателям что необходимо: стабильность. Они должны верить, что угу. они кого избирают, они должны быть уверены в этом избирании. Вот мы видели, видели еще: она очень любит броши, бусы. Вот, это а... то, о чем я говорю: что чтобы не чтобы образ был не скучным, надо добавлять его, разбавлять аксессуарами. Не слишком много у нее. Насколько ну, нужно быть аккуратным с этими аксессуарами? Ну, конечно, Делом есть стиле. большие, но, опять же, даже тот момент, когда мы думаем, что здесь перебор и здесь есть слишком, я думаю, что, опять же, это пиар-ход компании для того, чтобы показать, что мы, что она тоже смертный человек, что она может ошибаться. И это вызывает эмоции. Поверьте, я вот рассматриваю это исключительно с этой точки зрения, потому что понимаю, что каждый выход, ее, угу. что я видела там, на какой-то несоуразный какой куртки вышла э, в люди. И я понимаю, что это был чтобы тоже фишка. Ближе, Конечно, чтобы, бли... чтобы быть ближе к народу, народу. что она тоже mm -hmm. может ошибиться. Вот она, смотрели, тоже она выбирает там однокройные э, штаны, удлиненные там трапециевидные пиджаки, пиджаки, да, пиджаки да, для да, того, скрыть чтобы сказать свою фигуру, потому что, да, в принципе, ну, да, да, стандартная да, фигура Да, и за заметьте, она все время сейчас находится, одевает все время брюки. Для а того, почему чтобы... не платье? Ну, потому что, когда она была Первая леди, она была женщиной за своим мужем, и она должна показать, была свою женственность. А здесь она должна показать силу, активность свою, поэтому исключительно брюки и это приближает именно избирателей к тому, чтобы проголосовали именно за нее. Боже, я восхищаюсь, я бы голосовала 10 раз. Это чувствуется, да, это очень здорово, что мы вас позвали на эту тему. Вот что можно из стиля Хиллари Клинтон посоветовать нашим деловым женщинам? Um... Знаете, что, наверное, блеск и настроенность вот это в глазах, что бы вы ни одели, милые дамы, если у вас есть такой боевой дух и настрой, но ну, вы оденьте мешок, и вы будете выглядеть потрясающе. А если все же с точки... Нет, вот это я все-таки считаю, что это самое главное вообще при любом создании образа любой женщины. Женщина, будьте уверены в себе, потому что все зависит от вашего настроения, от вашей харизмы. И если вы поставите себе так, как вот Хиллари Клинтон, свою психологическую травму смогла перевернуть и mm -hmm. uh, показать всему миру вот смотрите, как надо бороться с такими, потому что на самом деле uh, за основной частью женское, женского населения мира все-таки стоят вот такие психологические проблемы, и я говорю, что женщина должна быть самодостаточной, и она mm -hmm. сумеет вот этот негатив перевернуть только в козырь и показать всему миру, насколько мы, женщины, можем сильны, быть храбры и, и нами должны восхищаться. Школа, у, вас, на, у компании Хиллари Можливо, <рес> ми були б корисними дуже для неї. Дякую. Отже, головне ваш внутрішній настрій, налаштування, вміти себе подати. І, в принципі, неважливо, що ви вдягли. Дякуємо на наші питання. Відповідала дизайнер Юлія Асіна, а сніданок триває.